Шовкунов Аким, верш у Владимира Дубровки. Родная мова, чудовная мова, родная мова, чудовная мова, ты наших думок утока основа, мачен дарунок от самой колыски. Ты самоцветовая, яскравая низка, кожный зых барвы дивосная мая, вечным огнем зихотить не сгорая. Ты мне заусёды была допомогой, где б и якой не ходил я дорогой. Чу у табе перезвоны крыницы, чу у табе и раскат на вольнице, чу повевы зеленого бору. Вот гуле працы родным простору, кожной дробничкой ты варты пашаны, кожное слово векам и створаны, и на веке оно жить застанется, вечно так, як народное сердце.